Монди Сыктывкарский ЛПК не выполняет условия соглашения о социально-экономическом партнерстве с Эжинским районом. Согласно документу, в этом году комбинат должен был перечислить в бюджет 6 миллионов рублей. По факту заплатил чуть больше 2. В итоге воспитанники детских садов остались без витаминизации. Эту информацию озвучили сегодня на конференции эжвинского представительства Коми Войтер. Другой болезненный вопрос – бесконечные очереди в поликлинике. Елена Кононова подробнее. Эти фотографии сделали общественники Эжинского района. Возле здания поликлиники солидная очередь. Такая картина здесь каждое утро. Активисты на себе испытали, через что проходят местные жители. Члены общественного совета 2 недели стояли в очередях, чтобы записаться на прием к терапевту и узким специалистам. Я в 6 часов утра пришел к окулисту, хотел записаться на прием, я не смог. А мне женщина, я говорю, а кто первый-то тогда? Ну ты даешь, говорит, в 4 часа надо приходить, дорогой, или 3:30, чтобы записаться. Одна из главных причин – нехватка специалистов. В Эжвинской поликлинике сейчас 8 вакансий. Выпускники медицинских вузов сюда не спешат. Основная причина – отсутствие жилья. Активисты уверены, проблему нужно решать. Давайте к правительству обратить чем. Давайте к правительству обратимся, в Госсовет. Посмотрим, какие специалисты нужны. Например, тот же окулист. Давайте окулисту найдем жилье. Надо, чтобы квартиры были, хотя бы 10. Кроме того, в поликлинике старое оборудование постоянно выходит из строя. Эжвинцев приходится отправлять в Республиканский диагностический центр. Делегаты уверены, помочь в решении проблемы могла бы компания «Монди» с ЛПК. Но, как выяснилось, на градообразующие предприятия теперь надежды мало. Из 6 миллионов рублей, предусмотренных договором о социальном партнерстве, лесной гигант выделил только 2. Свое решение «Монди» объясняет просто. Водоканал задолжал комбинату кругленькую сумму, а администрация Эжвы, мол, погашению долга никак не способствует. Сам принцип мне не очень понятен. Если завтра, собственно, совершенно другие какие-то там организации будут также должны, это также можно будет ставить в условия. То есть мы все-таки это делаем, и, собственно, партнерство, оно вот именно для жителей. Никак нельзя, мне кажется, связывать свои коммерческие вопросы и, собственно, долги с участием в быту жителей. Да? Тем более, что, собственно, та самая вот эта поддержка, любая, в любом ее виде, в том числе финансовом, она ведь идет на семьи работников, на детей работников. Да? По словам Александра Калинина, чиновники пытаются договориться с комбинатом, ищут компромисс. Теперь к переговорам подключились и активисты Коми Войтер. Они написали письмо руководству комбината с просьбой держать данное слово и выполнять условия соглашения. Елена Кононова, Василий Янин, телеканал Юрган.